Вообще, по идее, надо с трубочки бензину подсосать. Но я так привык заводить. Хоп! Ебать, завелась! Газку поддай, сейчас заглохнет. Это тебе не Форд, тут такого не надо делать, тут все продумано. Ну давай еще. Еще разок. Все. Что за хрень? Звук ебанутый какой-то. Ты чё, блядь, решил меня обидеть? Нет-нет, просто звук какой-то странный, как будто панель сломана. Ах ты мудак старый. Технику повидал. Вот она в чем была причина стука. Отвалился по кругу.